Здравствуйте, дорогие друзья! Начинаем второй урок по вышивке гладью для начинающих. Сегодня мы с вами потренируемся в вышивке формы в виде лепестка. Шаблон элемента для вышивки скачайте под этим видео, либо нарисуйте от руки самостоятельно. Подготовьте мулине одного цвета, но трех разных оттенков, от темного к светлому. Для начала возьмем самый светлый оттенок мулине. Вышивать будем нитью в два сложения. Для начинающих это проще. Сначала мы вышьем контур нашего элемента. Для закрепления нити сделайте несколько маленьких стежков вперед иголку, прямо по контуру. После этого мы начинаем вышивать контур швом в раскол, и стежки у нас закрепятся. Для вышивки контура можете также использовать стежок назад иголку или стебельчатый шов. Для выполнения шва в раскол делаете стежок, затем возвращаетесь иголочкой назад и расщепляете предыдущий стежок острием иглы. Стежки не делайте слишком большими, так у вас получится аккуратный контур, и вышитая форма в конечном итоге также получится очень аккуратной. Немного от ткани, на которой мы вышиваем. Я использую довольно-таки плотный хлопок. Вы можете взять любую ткань, которая вам нравится. Главное, чтобы она не была слишком рыхлой и тянущейся. Самый лучший вариант – это хлопок, либо хлопок со льном средней плотности. Направление вышивки от внешнего края к внутреннему. Обязательно нарисуйте направляющие линии. Они нам будут указывать направление стежка. Нарисуйте столько линий, сколько вам захочется. Вспомогательные горизонтальные волнистые линии показывают нам длину стежка. Первую линию нарисуйте на расстоянии 12 мм, вторую 9 мм. В будущем вы сможете обходиться без этих линий. Вышивать начинаем с центра элемента самыми светлыми нитками. Будем идти от светлого к темному. Первый ряд вышиваем длинными и короткими стежками, выполняя ступенчатую основу для последующей вышивки. Ориентируйтесь на вспомогательную линию. Длина длинного стежка около 12 мм, короткого стежка около 9 мм. На лицевую сторону выходим в глубине элемента, уходим наизнанку сразу за контуром. Чтобы край получился ровным, немного наклоняйте иглу в сторону контура. Старайтесь укладывать стежки таким образом, чтобы между ними не проглядывала ткань, но при этом, чтобы они не налезали друг на друга. Чтобы соответствовать тем направляющим, которые мы нарисовали, время от времени стежки нужно разворачивать. Вот как это делается. После длинного стежка выполните короткий конусный стежок. Далее опуститесь по той же самой линии еще ниже и выполните обычный короткий стежок. Он перекроет начало конусного стежка, а вверху видите иглу в ткань рядом с предыдущим проколом иглы. Таким образом у нас получится небольшой разворот. Далее вышивайте обычными длинными короткими стежками до следующего разворота. Слегка варьируйте длину и длинных, и коротких стежков. Не делайте их все абсолютно одинаковыми. Подобным образом вышивайте до самого конца ряда в одну сторону. Вот смотрите, опять выполняю конусный стежок и последующий короткий стежок, чтобы развернуть немного направление. Нить закрепляю на лицевой стороне с помощью нескольких маленьких стежков. Это место потом закроется вышивкой. Для новичков я решила показать, как вдеть в иглу нить в два сложения. Пасма мулине состоит из 6 нитей. Отрезаем пасму нужной длины, от 50 до 70 см, не более. И далее вытягиваем из нее по отдельности 2 нити. Концы складываем вместе и вдеваем в иглу. Обратите внимание, что к концу ряда длина стежка постепенно уменьшается.
Закончив одну сторону, возвращаемся опять к середине и вышиваем вторую половину. Точно так же, длинными и короткими стежками. Периодически делаем разворот направления с помощью конусных стежков. Второй ряд будем вышивать нитью номер 2, чуть более темного оттенка. Начнем также с середины. В этом ряду у нас будут только длинные стежки. В одну сторону мы вышьем длинные стежки, расщепляя иглой короткие стежки предыдущего ряда. Расщепляя стежки предыдущего ряда, мы таким образом их закрепляем, а также предотвращаем появление отверстий, которые в противном случае было бы очень трудно удалить. Так мы доходим до конца, а теперь возвращаемся назад, расщепляя теперь уже длинные стежки предыдущего ряда. Таким образом, нижний край ряда у нас опять получится ступенчатый, а сверху у нас произойдет вливание одного цвета в другой. Не старайтесь расщепить абсолютно все стежки первого ряда, потому что форма у нас сужается и количество стежков будет уменьшаться. Дойдя до середины, переходим на другую сторону и проделываем все то же самое. Сначала расщепляем короткие стежки и выполняем длинные стежки второго ряда. Идя в обратную сторону, заполняем оставшиеся промежутки, выполняя длинные стежки и расщепляя длинные стежки предыдущего ряда. Закончив второй ряд, переходим к вышивке третьего ряда, самой темной нитью. Поскольку на этом ряду элемент заканчивается, мы снова будем выполнять длинные и короткие стежки. Действуем точно так же, как и в предыдущем ряду. Идя в одну сторону, расщепляем более короткие стежки предыдущего ряда. Идя в обратную сторону, заполняем промежутки. Варьируйте длину стежков, чтобы вышивка не выглядела однообразно. То есть, расщепляя стежки, вы можете делать это у края стежка, либо отступить вглубь стежка. Старайтесь заполнять все пространство, не оставляйте пустых мест. Если же вы вдруг заметили, что где-то осталось пустое пространство, то можете всегда вернуться и закрыть его стежком. Элементы, подобные лепестку, старайтесь всегда вышивать от внешнего края к внутреннему. Хотя бы потому, что уменьшать количество стежков всегда легче, чем прибавлять. Нить закрепляем на изнаночной стороне.
А сейчас я предлагаю вам усложнить задачу и вышить еще один элемент в виде лепестка, но только нитью в одно сложение. Подготовьте 3 оттенка мулине. Вышивку мы начнем с самого светлого. Вставьте нить в иголочку с острым концом. И начнем с того, что вышьем контур. В этот раз для контура я буду использовать шов назад иголку. Вышивать мы начинаем опять с середины. Первый ряд — это длинные и короткие стежки. Для изменения угла наклона время от времени выполняйте короткие конусные стежки. Дойдя до конца ряда, возвращаемся опять к середине и выполняем вторую сторону. Теперь второй ряд более темной нитью. Второй ряд только длинные стежки. Не забывайте концом иглы расщеплять стежки предыдущего ряда. Когда мы идем в одну сторону, то короткие стежки предыдущего ряда, а в обратную сторону длинные стежки. И обязательно соблюдайте нарисованное нами заранее направление стежков. Третий и четвертый ряд вышьем самым темным оттенком мулине. Третий ряд вышиваем точно так же, как и второй,
длинными стежками. Но поскольку элемент у нас очень быстро сужается, количество стежков будет намного меньше. Оставшиеся прогалины заполняем стежками. При этом, чтобы не сводить все стежки в одну точку, можно делать более короткие стежки. Таким образом заполните все пустые места. При этом уводите иглу наизнанку под наклоном. Вот и готов наш лепесточек. Вышивка в одну нить выглядит намного более изящно и аккуратно, чем в две нити. В следующем уроке мы с вами потренируемся в вышивке еще более сложных форм. До новых встреч!